маленькими тобой. Они же себе сами учат. Это же вообще. Батарейку кинул? А? Что ты кинул? Палочку? Я шучу. А что стреляет? Эти влажные они нагреваются и разрывают. Ну это прям там был, конечно. Дров спалили, зря платить. Из-за того, что я работать не хотел. Ну да, я думала, это ты на бане пойдешь. Ну да. — 4К шикарно будет. Хорошо, держи меня. 说什么？ А ты боялся, не сгорит. Ну, разогрел, видишь? Наверх вот это мы кинул. Они уже на разгоревшемся хорошо. Нет, если бы не заводилось, оно бы нормально горело. Просто не со всех сторон одновременно занялось, и поэтому оно завалилось. Сейчас я без жены останусь. Папа, как ты это сделал? Тут вообще пекло. Как пекло. А главное, эти волосы на этих, на ресницах обгорят. Да. Пробуй, В пробуй. таком состоянии. Они свернутся в трубочку. Хочешь? Нет, Что ты они мне нужны. приклеишь? Не, я пока не думаю. А куда деваться будет? Если сгорит. Ну, один раз я бомбу цветов взорвала, что у меня не было ни ресниц, ни бровей. Как-то отросли. Ты умеешь успокоить, папа. Лена Борисовна не выйдет на балкон. И что, просто огонь?